Считается, что боль появляется вместе с болезнью. Этот миф родился благодаря ощущениям людей. Если зачаточную боль принять за 1 дел, а невыносимую за 100 делов, то на этом участке сознание фиксирует боль только за 40 делов. Об остальной боли вы ничего не знаете. Так как нет инструментов для изучения боли, что на самом деле с ней происходит, не знает никто. Я обладаю супертактильными способностями и благодаря этому знаю про боль все. При прикосновении к человеку я получаю полный спектр информации. Как зарождается боль, как развивается, как влияет на течение болезней. И сегодня я хочу с вами поделиться этой важной информацией. Представьте, вы вполне здоровый человек. Вы не чувствуете ни боли, ни болезней. Но в один прекрасный день вы просыпаетесь с ощущением тяжести и скованности в шее. Вы не можете повернуть голову ни направо, ни налево. Проходит не так уж много времени, и эти симптомы исчезают сами по себе. Пройдут года, пока на этом месте сформируется явная боль, 40 делов, шейный остеохондроз или межпозвоночная грыжа. Но в этот момент у вас болезни еще нет, но боль в латентном виде уже существует. Что было бы, если бы вы вовремя решили проблему с латентной болью? Вы остановили бы течение самых серьезных заболеваний и сохранили бы этим свое бесценное здоровье. А почему это и как работает, вы узнаете очень скоро. Итак, боль появляется раньше болезни. При этом присутствие ее в вашем теле далеко не безобидно. Что же она делает, появившись в нем раз и навсегда? Там, где она есть, всегда происходят местные реакции, даже на латентные виды боли. То есть чувствуете вы ее или нет, все равно она, боль, действует. Во-первых, она создает напряжение местных тканей. Это было бы мелочью, если бы боль и местное напряжение длилось всего час или два. Но что ужасно, боль поселяется на годы. Не день, не два, не год, не 3. На одном и том же месте боль в латентном виде держится, и вибрация тканей становится очень высокой. Вы раздражаетесь, злитесь, срываетесь, не понимая истинную причину происходящего. Если боль и местное напряжение держатся слишком долго, ткани начинают разрушаться. Боль вызывает также другую реакцию – чрезмерное смягчение тканей. И это тоже чревато. Покажу на одном примере. Вдоль позвонков лежат мощные мышцы и связки, которые выполняют две противоречивые функции – связывающую и отталкивающую. Отталкивание очень значимо. Оно не дает позвонкам слишком приблизиться друг к другу, или тогда они начнут истираться. Поэтому очень важно, чтобы мышцы и связки сохранили свою природную эластичность и упругость, данную свыше. Нормальные связки продавливаются всего на 1 мм. Но когда я нахожу точечную боль на связках, мой палец уходит на глубину, в целую фалангу. Это, конечно же, ненормально. Понятно, что именно боль в данном случае является причиной развития межпозвоночной грыжи. Если боль на связках и мышцах имеет длину более 10 см, они перестают выполнять связывающую роль, и позвонки начинают гулять, что в народе называют смещением. Можно ли вылечить боль? Да, можно. И сразу после избавления от боли мышцы и связки моментально укрепляются, приобретая свои природные упругость и эластичность. В результате вы сохраняете свое здоровье, можете активно двигаться, и болезнь вас никогда не застанет врасплох.
Боль настолько же не изучена, насколько она игнорируется. Вы уже поняли, как важно лечить боль только для того, чтобы не допустить нарушения здоровья. А что, если она полностью сформирована и действует в вашем теле наряду с болезнью? В таком случае она рассматривается как побочный симптом и считается, что нужно лечить болезнь, а боль пройдет вместе с ней. На самом деле она никуда не девается. Она переходит в латентное состояние, уменьшается количество делов, и вы просто ее не чувствуете. Возьмем простой пример – хроническую ангину. Открою вам секрет. При хронической ангине есть множество видов боли в разных состояниях, как внутри, так и на наружных тканях. Что в этом случае делает боль? На наружных тканях она полностью снимает защиту от переохлаждения. Внутри – от вирусных атак. Ткань, которая болит, беззащитна и беспомощна. Вас избавит от вирусов, но ткань так и останется с болью, а значит в перспективе полностью опять-таки беззащитна от атак окружающей среды. Что дает избавление от боли в данном случае? Ткани укрепляются, сильно повышается иммунитет, и вы уже вполне справляетесь с болезнью. Укрепление ткани есть суть восстановления, восстановление есть суть здоровья. Для меня, как для единственного специалиста по боли, всегда есть зоны риска, понятные только мне. Эти зоны становятся рискованными только из-за боли, ее состояния и ее вида. Причем все медицинские показания к массажу официально могут быть, но массаж делать нельзя. Почему? Вариантов несколько. Боль в состоянии предобострения. Не зря первые движения в массаже являются легкими поглаживаниями. Кто как, но я в это время осторожно определяю интенсивность боли. Я сразу выделяю зоны боли, что называется состояние предобострения. Нужно понимать, что боль реагирует на касание по-разному. Боль в состоянии предобострения – это острая боль, которую не лечил с годами, и теперь к ней прикоснуться безнаказанно никак. Вторая зона высокого риска – это биоактивные точки, воздействие на которых вызывает сильную острую боль на внутренних органах. Третья зона высокого риска – это боли на различных, слишком нежных и мягких тканях. Это разные виды желез. Молочная, щитовидная железа. Проблема в том, что боли могут быть неявными и противопоказаний нет. Но неумелая работа в этих зонах может привести к обострению и бурному развитию болезней. Сама по себе латентная боль для меня является диагнозом. Конечно же, нужно ее лечить, но лечить умело. Работа над этими органами при отсутствии противопоказаний требует все же особой филигранной техники.